against the wall. Доброе утро, Алиса, мамина помощница. Я уже вышла из душа, привела себя немножко в порядок, нарисовала бровки. Да, дочечка? Мы только позавтракали, заправила постель и все. И вот я в душ, сейчас будем убираться. Что, зайка? Ты королева? Твоя корона? Ой, красавица какая! Ой, ой. Алисочка, мячик забери, пожалуйста. И поскакал мой человек. Вот не одна сушилка стоит, вторая сушилка стоит. И вот все предстоит нам убирать, складать. Да, будем сейчас все разбирать. О, ну да, как бы мама сходила в душ, уже здесь все на месте, все разбросано. Да, Люсечка? Алиса смотрит, у нас там очень много малька, рыбки. И Алиса смотрит, живы ли, здоровы ли. Да, зайчик? Тебе нравится твой аквариум? Нравится? Ну, это спорный вопрос. Папа себе его купил. Ну, конечно же, Алисе, конечно. О чем мама говорит? Так вот, что я хотела сказать. Ну, как всегда, мой беременный мозг отказывается думать. Начали с Алисой делать зарядку. Уже пару дней делаем. Алисочка, можно немножечко потише? Можно? Спасибо, зайка. Делаем с Алисой зарядку по утрам, потому что я просыпаюсь, и у меня ужасно все тело болит. Не все тело, спина болит. Очень сильно. И я решила, что мы будем делать зарядку. Можно я расскажу, а потом дам, хорошо? Можно я расскажу, а потом дам? Да, приходится дать ребенку сухарик, чтобы она дала мне немножко времени свободного, спокойного. Так вот, делаем мы с Алисой зарядку по утрам. И Алиса, я вот когда-нибудь сниму это зрелище. Она такая милая, вообще, она такая смешная. Так вот, почему делаю? Потому что очень болит спина, хоть срок небольшой, животик, в принципе, большой уже для моего срока, мне кажется. И стали делать зарядку. Так теперь все тело болит, не только спина. Ну, ничего, это пару дней, оно все пройдет. Мышцы мои за неимением физических нагрузок зимой немножко атрофировались. Алиса научилась играть одну мелодию, мою первую песню, которая играла, когда училась в школе фортепиано. Я и не закончила эту школу. Я отучилась только 4 класса, и на этом все забросила, но немножко что-то помню. Вот Алисе на день рождения подарили, вот, я не знаю, какой синтезатор, да? Он игрушечный, конечно. Но там он почти как настоящий. Единственное, что клавиши немножко поменьше. И для моих больших пальцев мне неудобно играть. Да, дочечка? Тебе нравится? Нравится твое пианино? Зайка. Все, там Алисы домик красивый стоит. Там сейчас бардак, как всегда. Так что сейчас будем... Сейчас буду убирать вещи с сушилки. И, наверное, ставить еще одну стирку. Стиралку заправлять.
Готовлю обед. Решила поделиться с вами, как я готовлю макароны с картошкой. Да, странно звучит. В Италии это называется паста патата. И я сейчас буду готовить. Я вот оливковое масло налила. Поджариваю немножко чесночок раздавленный вверх. О, перевернулся. Теперь добавляю туда картофель. Сейчас пару минут поджарится картофель. И я добавлю томатную пасту. Это не паста, это помидоры в собственном соку, перебитые блендером. Но предварительно, конечно же, они бланшированные, снята шкура. Вот такая вот польпа у меня. Можно, в принципе, самой сделать эти помидоры. Это легко и просто. Я раньше, когда у меня такого не было, просто в кипяченую воду на пару минут помидорку. Потом снимаем шкуру и все перебиваем блендером, ну, либо же режем на кусочки. Добавила 3 столовых ложки помидоров, пасту, томаты, как назвать, это же не томатная паста. Теперь добавлю у меня мороженый сельдерей. Я раньше не любила его кушать, я постоянно выбрасывала его, но без него вообще не то. Он дает такой какой-то необычный аромат. Сейчас не пару минут, может, минут 5 до полуготовности картофеля. Вот так он потушится. Здесь кипячу воду и будем макарошки наши рассыпать. Все, картофель подтушился. Ой, картофель подтушился. И кипяченую воду. Так, с запасом, чтобы макарошки еще варились. Я люблю жиденькое. Алиса меня любит жиденькое. Валера тоже любит жиденькое, как суп. Но, в принципе, оно готовится не жидкое, а как бы густое. Но мы любим жидкое. Конечно же, соль. Вот. Быстренько закипит. И минутка буквально. И бросаем макарошки. Макарошки у меня была упаковка разных таких. Разные есть. Такие трубочки. И было мало, я добавила еще спагетти. Мелко их поломала. И вот макарошки туда же. И все. Ничего сверхъестественного не нужно. Если кто-то любит не жидкое, не супчиком, можно меньше добавить воды. Но мы, повторюсь, любим жиденькое. Сейчас макарошки сварятся. Проснется моя любимая девочка и будет кушать. Вот и все. Паста патата у меня получилась. Вкусно. Я уже попробовала. Выключаю и накрываю крышкой. Пока проснется Алюся. Я была у врача, вернулись домой, Алиску уже уложила спать, приготовила покушать. И вот решила показать, поделиться. Пока я сидела
была у врача, Алиса с папой были в машине, сидели, ждали меня. Это буквально минут там 15, максимум 20 я была. Я прихожу, а мой ребенок нарисовал мне рисуночек. Она нас рисовать, к рисованию, раньше она любила рисовать. И говорит, что это мама, у мамы в животике ляля, и вот это папа. Говорю, а почему у папы такая большая голова? Ну как, папа же старше, он больше, и у него большая голова, а у мамы маленькая. Говорю, молодец, правильно, да. Такие рисуночки оставила себе на память. Она у нас самостоятельно, как бы человечка еще не рисовала, она любит разрисовывать какие-то рисуночки, очень любит разрисовывать, у нее так аккуратно получается, прямо как у взрослого. А вот рисовать самостоятельно еще человечка, мне понравилось. Вот это у мамы ляля в животике. Моя сладенькая. А папы что это? А я хотела папе сердечко нарисовать, но мне не получилось. В животике. Молодец, моя кроха. Сейчас спит. Буду ждать, пока проснется, и будем кушать. Кто здесь проснулся? Кто? Теперь дальше. Варка. Как-то колыбелька хороша. Алиса любит играть, да? Люблю, не могу. Кушать будем? Нет, почему? Еще не голодная. Ты не голодная? Не, не голодная. Или голодная? А тут вот принцесса. Там принцесса нарисована. Мы идем гулять с Алиской. Ой, здесь грязь, калюжи. Что, зайка? Ага, о, мама уже выпачкала. Не-не-не, Алюсечка, вылази, пойдем. Мы редко пользуемся калиткой теперь, как папа нам сделал такую штучку. Опа-на. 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 А здесь ужас. А здесь грязь. Стоп! Пойдем. Мы когда выходили, было плюс 5, да, Алисочка? Ну, кто же знал, что плюс 5 это тоже холодно. Такое чувство, что минус 10. Без перчаток вообще никуда. Вот такая вот почти весна. Беркалейка. Семейные посиделки. С любимым мужем. Да, муж. Алиса смотрит мультик и пьет молочко и с пирожкой. Да? Да. А мы пытаемся зажечь Камин. Почему пытаемся? Он уже горит. Красиво. Тепло. Даже жарко. Да? Да, так хорошо. У каминчика. У каминчика. Устал? Я так устал. Ты устал, говорю? Я сейчас обижусь и уйду. Иди, старая печаль. Ты чё? Я Ты чё жену обижаешь? Ты чё жену Решила обижаешь? покататься.
Че? Лилка балдеет. Мгм. Тепло там. Да, Лилу? Лила. Мгм. Говорю, не нужна ты мне со своими разговорами. Лилка. Привет. Ой, красавица. Моя красавица. Кто такой красивый? Кто красивый, Лила? Ой, ой. Бойся, кися моя. Ты дай. Что, ребята, на такой красивой, теплой ноте будем с вами прощаться. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписан. Ставьте лайки, пишите свои комментарии. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.